забросить дела и махнуть к вам хотя бы на полгода, чтобы с толком, с умом, не спеша насладиться забытой свободой, мы бы вспомнили жизнь по годам, как прекрасен мир детства и светел, как война подошла к рубежам, разрушая мечту на планете, как смотрели отчаянию в глаза, а ночами им грезилось лето, Богом избранные вечно страдать всего мира еврейские дети, как война изменила судьбу, как судьба обернулась любовью. Вот ваш первенец в детском саду, вот в невестах счастливая Соня, вот второй народился пацан. Говорят, что мечтали о дочке, своенравный кричал, а я сам, а его наряжали в платочек. Всем, с кем нас не сводила судьба, мы грехи отпустили без плети. Я, полжизни своей отмотав, никого ближе вас и не встретил. Вы сейчас мне дороже, родней, у меня уже выросли дети. И забвение родимых корней бумерангом влетит на рассвете. Я хочу, чтоб вы жили всегда, как всегда в моей жизни вы жили, чтоб, сменяя друг друга года, никогда нас бы не разлучили. Опыт сзади, а жизнь впереди, есть в ней место покою и счастью. Так зачем раны мы бередим и обиды лелеем к ненастью? Прослезитесь с улыбкой в глазах, улыбнитесь слезинкой мудрой. Вечер жизни стоит на часах, за которым рождается утро. Здравствуй, утро, а сердце болит. Все птенцы из гнезда улетели, но гнездо родовое хранит всех заблудших от горьких метелей. Прилетайте, родные птенцы, мы всегда младощебету рады. Иногда, но дарите цветы, пусть любовь будет высшей наградой. Пусть и дети, и внуки живут в добром здравии, мир наполняя. Я последний в семье баламут, свою голову низко склоняю. Боги мудрые вас берегут, только дети порой огорчают. Одинокая сходит звезда, мы сидим на скамейке под вязами. Лунный свет приоткрыл закрома и засыпал все небо алмазами. На глаза навернулась слеза, уплывает корабль в страну радости. Не до сна, лет до ста вашей старости. Спасибо.